С новостями культуры в студии телеканала 24 КЗ Светлана Фортуна. Здравствуйте! В ближайшие 5 минут я и мои коллеги расскажем вам о главных событиях. Известные своим новаторством в хореографии сестры Габасовы представили публике очередной экспериментальный спектакль «Без слов». Но теперь это был эксперимент еще и со зрителем. Подробности в сюжете. Поклонникам современной хореографии в Казахстане дуэт сестер Габасовых хорошо известен. Необычный для нашей культуры жанр, в котором работают Гульнара и Гульмира, европейский танцтеатр привлекает с каждым годом все больше зрителей. В их постановках сочетаются актерское мастерство и балет, синтезируются движения, музыка, жесты, слова и мимика. И хочется обратить внимание людей на то, как они разговаривают с друг другом. Какими-то односложными словами, да или нет, отвечают на вопросы, что они говорят друг другу, как они здороваются, или общаются с какими-то дежурными формулировками, дежурными фразами, которые мы уже привыкли. Да, хорошо, ну что там, да, так, и все. А где вот поэтичность языка, где тот разговор по душам, который на кухне за чашкой чая. Мы хотели обратить внимание зрителей именно на то, как нужно говорить с друг другом именно сердцем, именно душами. «Без слов» – история о нашем суматошном мире, где слова давно потеряли свою ценность, дела – значимость, а чувства – подлинность. Как и ранние работы, этот спектакль сестер Габасовых получился лиричным и, наверное, даже интимным. Его основной посыл вынесен в название. Спектакль призывает людей на время отказаться от слов и обратиться к тонкому, душевному пониманию мира и друг друга. Спектакль был поставлен 4 года назад, и спектакль просто вынудил, была потребность у нас разговора именно со зрителем, создать такой диалог, разговор по душам. И не случайно в этом спектакле вначале все услано газетами, и сами артисты облачены в газеты, а потом в конце сцена становится чистая, и они практически голыми танцуют. Если бы можно было в Алмате танцевать голыми, я бы заставила наших артистов танцевать голыми, чтобы была именно та обнаженность души, которую мы хотели донести до зрителя. Все спектакли сестер – геометрия чувств, блуждающие во тьме, дежавю, мираколла, история одной женщины, время, тамыр – стали не просто яркими танцевальными событиями, но и вошли в анналы современной казахстанской хореографии. И постановку «Без слов» к исключениям отнести нельзя. Представляем вам людей и знаковые события, которыми отметилась культурная жизнь Казахстана в этом месяце. Ахмет Байтурсынов – ученый, переводчик, этнограф. Родился 18 января 1873 года. Вся жизнь Ахмета Байтурсынова была посвящена развитию культуры, образования и науки, сохранению в веках народного творчества. Не случайно Ауэзов еще в 1923 году, учитывая неоценимые заслуги Байтурсынова перед казахским народом, назвал его вождем казахской интеллигенции. Именно он заложил лингвистические основы изучения родного языка, выступил автором первого учебника по казахскому литературоведению. Он возглавлял академический центр республики, был профессором филологии первого в истории казахского народа Государственного университета. Многогранный талант Ахмета Байтурсынова позволял ему пробовать силу пера в поэзии, публицистике, науке и других отраслях культуры. Он является не только составителем многих учебников, но и автором многих стихов, доступных для детей младшего возраста. Окружайте свою жизнь только интересными событиями и замечательными людьми. Это были новости культуры. Также вы можете увидеть нас на сайте 24.kz. Не прощаемся!